Заходи в волшебный мир Play-Doh. Фабрика мороженого от Play-Doh. Шоколад, печенье, вишни, эскимо. У нас здесь столько аппетитных вкусняшек. Фабрика мороженого от Play-Doh. Фабрику тортиков дарит нам всем Play-Doh. Мы готовим тортики и сливочный крем. Сладкие пирожные нравятся всем. Так весело, радостно вместе играть в мире Play-Doh. Конечно, от Hasbro.